В Броварах возле детсадика упал вертолет. Есть погибшие. За какие же такие грехи Бог покарал их? Знаете, это совершенно неправильный вопрос. Более верно, как так получилось, что я, который являюсь грешником, я, который каждый день испытываю долготерпение Бога, еще жив? Конечно же, только по милости Бога все мы живы. Покаяться нам нужно, друзья, и быть с Ним.